Привет, ребята, меня зовут Сергей Хоббит, и вы находитесь на моем канале Хоббсплей. И это второй выпуск программы «Обо всем», который тут типа местные новости. Садитесь поудобнее, можете даже заварить какао, мы начинаем. Сегодня в выпуске я посмотрел первый эпизод сериала «Легион». Бен Аффлек не режиссер Бэтмена. И что там вообще с киновселенной DC? Транжира Джонни Депп, Брайан Сингер и еще один сериал про Людей Икс, Майор Гром и, конечно, немного комиксов. Спасибо ребятам из Fox, а также Амика за то, что они пригласили меня на показ первого эпизода сериала «Легион», который выходит буквально на днях. И вот что я о нем думаю, ребята. Это самый психоделичный сериал, который я видел в своей жизни. В какой-то момент создается ощущение, что его снимал Дэвид Линч, хотя на самом деле его снял сценарист и шоураннер не менее крутого сериала «Фарго» по имени Ной Хоули. Кто такой Легион? Я обязательно сделаю дюжину фактов о нем, если захотите. А захотеть можно в комментариях. А вообще Легион сын профессора Ксавьера и его пациентки Габриэль Хеллер. Да, Ксавьер работал в психушке, где проходили лечение пациенты, пережившие Холокост. Профессор с помощью своих телепатических способностей заглушал их боль, и у него под шумок закрутился роман с одной из пациенток, у которой в итоге родился от него сын. Тот самый Легион, о котором Ксавьер знать не знал. В сериале пока с его происхождением ничего не понятно, но одна схожая черта у Легионов из комикса и сериала есть. Оба они страдают лютыми психическими заболеваниями в стиле шизофрении, а также диссоциативного расстройства личности. И каждая из личностей Легиона может управлять одной из его способностей, которых у него немало, уж поверьте. Он вообще очень сильный мутант, дико сильный. Но больше вы узнаете в дюжине фактов, а на тему сериала первая глава увидит свет 8 февраля. Скоро вы увидите все воочию. Всего в сериале 8 глав, и поверьте, он стоит вашего внимания. Но это не последняя новость о сериалах компании Fox. Эти ребята четко нацелились в эту сторону. И следующий сериал у них будет пересекаться с киновселенной Людей Икс. Сериал, пока еще даже не получивший название, находится в плотной разработке. Более того, им занимается лично Брайан Сингер, тот самый, который перенес на экран самые крутые фильмы про Людей Икс, ну если не считать Апокалипсис. Фишка сериала в том, что в нем так или иначе обещают появиться известные персонажи киновселенной, типа Профессора Икс, Магнета и так далее. И даже Стражи. Помните тех огромных роботов из комиксов, а также из фильма «Дни минувшего будущего». Хотя до сих пор неизвестно, кто там точно появится. Плюс при создании сериала с Брайаном Сингером плотно работает телеотделение Марвел в лице Мэтта Никса, ответственного за «Сорвиголову», «Агенты Щит» и другие сериалы Марвел. Все-таки ребята потихонечку мирятся, и это не может не радовать. Рано или поздно мы все-таки увидим Дэдпула и Росомаху в Мстителях, но это пока только мечты. А вот сериал про Людей Икс тема очень даже реальная. По сюжету в одной семье живут дети-мутанты, которых родители скрывают от злого правительства. Для того, чтобы скрываться было веселее, они присоединяются к одному из подпольных сообществ мутантов. Интересно, что у них в итоге получится? Не люблю желтую прессу, но тут новость забавная появилась о том, что Джонни Депп на самом деле дикий транжира. Я просто не мог пройти мимо нее. Короче, суть в том, что Джонни Депп недавно обвинил своих бухгалтеров в недобросовестном ведении дел. Типа они его деньгами разбрасывались, и из-за этого у него теперь финансовый коллапс. На что менеджмент группы ответили следующее. Дело не в бухгалтерии, а в том, что Депп ежемесячно умудряется спускать на всякую херню по $2 миллиона. Он только 30 тысяч баксов на вино в месяц тратит. Ну понятно, что это не виноградный день, а всякая элита, но все равно круто. 75 миллионов баксов он потратил на свои дома, 18 миллионов на 45-метровую яхту, 4 миллиона баксов на покупку музыкального лейбла, который, кстати, провалился. 3 миллиона долларов он потратил на выстрел из пушки прахом писателя Хантера Томпсона, который «Страх и ненависть» в Лас-Вегасе написал. Стрелял им Депп прямо в космос. Короче, чувак умеет развлекаться. Правда, бабки, я так понял, стали кончаться, и он решил отсудить у своего менеджмента 25 миллионов долларов. За то, что, дескать, менеджеры его декларации налоговые не вовремя подавали и вообще бабло транжирили, как я уже и сказал. Забавно у них там ситуация, конечно, но думаю, Джонни Депп без бабла точно не останется, если учесть, что в этом году новые «Пираты Карибского моря», а Дисней нормально башляют, будьте уверены. Новостью выпуска бесспорно станет уход Бен Аффлека с поста режиссера сольного фильма о Бэтмене. Уже давно ходили слухи, что с сольником Бэтмена что-то не так. То Бен Аффлек говорит, что сценарий его не устраивает, то студия Warner всем видом показывает, что им пофиг, какой Бэтмен получится, они все равно бабла соберут. Короче, скандалы и интриги расследования. И вот Бен Аффлек делает заявление для прессы. Он больше не режиссер нового фильма о Бэтмене, так как он не может одновременно снимать фильм и круто играть этого персонажа. Что, в общем-то, правильно. По его словам, он останется продюсером картины и, конечно, сыграет главную роль, но в кресло режиссера посадил бы с удовольствием Мэтта Ривза, тот, который «Монстра» снимал. Все такие сразу: воу-воу-воу, полегче, Бен, что за фигня? А потом оказалось, что и первоначальный скрипт от Бен Аффлека и Джеффа Джонса переписал сценарист Крис Террио.
Но в этом можете не сомневаться, Крис Террио хороший сценарист. Но меня беспокоит вот что. Бен Аффлек мог соскочить с поста режиссера не только из-за того, что не хочет совмещать две роли, но еще и потому, что боится за фильм. Боится, что снимет говно. Хотя вряд ли он снимет говно, скорее всего опять будет говёный сценарий. И теперь, если честно, я тоже начал бояться. Хотя, будьте уверены, 2017 год это решающий год для DC. Если они влетят с Чудо-женщиной и Лигой Справедливости, существует огромный шанс, что киновселенную схлопнут и когда-нибудь перезагрузят еще разок. Ведь в кинематографе решают только бабки, будьте уверены. А что же там в комиксах? У DC, кстати, все довольно весело. Буквально вот недавно вышел первый номер кроссовера DC издательства Boom Studio, в котором зеленый фонарь наткнулся на планету обезьян. Психоз, да? Но несмотря на то, что многие ждали, что получится обезьяне Гуана, вышло очень даже неплохо. По сюжету Синестр нашел кольцо вселенной и решил заточить в нем силу всех остальных корпусов. Но что-то пошло не так, и кольцо от него улетело в поисках нового, более достойного носителя, наткнувшись на обезьяну по имени Корнелиус. А Хелл Джордан, конечно, должен разобраться, что за странный скачок энергии такой незарегистрированный произошел. И во время поисков он натыкается на Синестра, они дерутся и через портал попадают на планету обезьян. А дальше, ребята, читайте в комиксе. На самом деле занимательно получилось. У Марвел мутанты воюют с нелюдями, и это неспроста. Все дело в том, что терригеновые туманы, те самые, из-за которых в обычных людях проявляются способности, оказались смертельно опасными для мутантов. Тех самых старых добрых Людей Икс, ну и не только. Тут просто так не постоишь в стороне, и мутанты решили уничтожить источник силы нелюдей, который, кстати, пришел к ним от Крии. Всего в серии «Нелюди против Людей Икс» намечается 6 выпусков, и все их напишут Чарльз Соул и Джефф Лемер, а нарисует Лэнл Ю. 3 из них вы вполне можете найти прямо сейчас, если погуглите. А вообще, серия стоит того, чтобы прочитать. Наши студии комиксов тоже не отстают. Как вы знаете, Баббл на прошлом Комик-Коне, ну вернее вот на этом, который был в прошлом году, показали трейлер своего первого короткометражного фильма о майоре Громе. Теперь вот пришло время полноценного фильма. 25-минутный, по словам Баббл, законченный фильм, который они создавали для того, чтобы проверить, стоит ли вообще снимать полнометражные фильмы про русских супергероев, вы сможете посмотреть совершенно бесплатно на сайте Live 19 января в 21:00. Я никаких иллюзий по поводу него не питаю, но рассказать о показе вам просто обязан. Может, что-то годное выйдет. В любом случае, у ребят больше шансов, чем у Сарика с его защитниками. Скоро, кстати, про них тоже кое-что для вас сниму. Режиссером фильма «Майор Гром» выступил Владимир Беседин, тот, который Гафигав с Ильичом делал, если вы помните. А сценаристом и продюсером стал Артем Габрилянов, глава, собственно, Баббл. Искренне надеюсь, что, ребят, выйдет что-то хорошее. Ну, по крайней мере, не только трейлер. Кстати, друзья, у меня немало комиксов, и многие из них на русском языке. Они теперь довольно хорошими темпами выходят в России. И я могу делать для вас обзоры на новинки этих комиксов. Сделаю, например, для этого новую программу. Как вы на это смотрите? Пишите в комментариях. Мне будет приятно рассказывать вам о чем-то новом. Ну что ж, у меня на этом все. Меня зовут Сергей Хоббит, и я буду благодарен, если вы поставите лайк этому видео, а также выложите у себя его ВКонтакте. И, конечно, подпишитесь на канал, если вы до сих пор этого не сделали. В соцсетях вы меня можете найти по ссылкам внизу вашего экрана. Ах да, хотите узнать, какие вопросы у меня есть к «Войне бесконечности» или что за слухи и теории витают вокруг Человека-паука «Возвращение домой»? Это 2 ролика сверху. А внизу у нас разбор трейлера Injustice 2 и 20 самых ожидаемых гик-событий 2017 года. Просто жмите на экран. Думаю, вам понравится.